Глаза ясные, как синева неба. Это отличительный признак контрактора. Того, кому король духов ветра дал власть над всей атмосферой Земли. Печать ветра. Эпизод 1. Возвращение ветра. Появись, Энрайха! Великий дух огня, прошу, дай мне свою силу. Сгинь, демон! Ну, вот и все. Простите, что заставила ждать. Хорошая работа, Аэна. Ну, как все прошло? Ну, он был омерзителен, но слаб. Тогда давай, как обычно, отпразднуем в караоке. Ты точно любишь караоке, Юкари? Как и ты, Нанасе. Караоке — это хорошо. Но раз океан так близко, почему бы нам не насладиться морским бризом? Звучит неплохо. Давайте все-таки в караоке. Морской бриз? Фу! Ненавижу ветер! Мы вас ждали, господин Ягами. Сюда, пожалуйста. Ты? Казума? Казума! Что ты тут делаешь? Я нанял его. Так другой медиум, нанятый изгнать духа, это ты. Кто дал тебе разрешение вернуться в Японию? Меня никто не высылал из страны. Я уехал по своей воле. Вы знакомы, Юки? Ягами — это псевдоним. Он Каннаги Казума, недостойный выродок семьи Каннаги. Спасибо за заботу о моем прошлом. Почему ты вернулся? Ты хочешь вернуться в Каннаги? Нет, даже под страхом смерти. Ну, для тебя это было бы даже лучше. Как только злой дух, обитающий в особняке, будет изгнан, мне будет все равно, кто именно это сделал. Однако, любой предмет в этой комнате гораздо дороже вашего вознаграждения. Не повредите их.
Незачем беспокоиться. Не вмешивайся, неудачник. Я тебе продемонстрирую, что такое магия огня. Смелые слова для представителя побочной семьи. Что ты сказал, ублюдок? Он пришел. Пора действовать. Умри, дух! Идиот. Это не дух, а демон. Помогите, спасите, пожалуйста! Я заплачу вдвое больше обещанного. Не слишком ли мало стоит ваша жизнь? В 10? Нет, я заплачу вам в 50 раз больше. Всего доброго. В 100 раз! По рукам. Вот и все. Прошу перевести деньги в течение 3 дней. Да. Что ты делаешь? Я не знаю, что там между вами было, но отдай дань уважения погибшему. Он не умер. Эй, сколько еще ты собираешься изображать мертвеца? Что? Каннаги — клан магов, специализирующихся на контроле огня. Их защищают духи огня. Даже если он из побочной ветви семьи, он не умрет от такого удара. Казума, ты ветер? Однако, я исключение. Простите, Нанасэ и Юкари, я должна идти. Пока. Разве мы в чем-то провинились, так задержавшись? Я не думаю, что сейчас поздно. Семья Айно очень строгая. Но она отличается от нас. Ведь она наследница Каннаги, семьи с тысячелетней историей. Это плохо, очень плохо. Я уже 2 часа как должна быть дома. Если отец заметит, не хочу об этом думать. Сестра! Простите, не то чтобы я заигралась, но... Аяно! Рен! Не пугай меня так. Что-то случилось? Сестра, брат вернулся. Брат? Мой брат. А разве у тебя есть брат, Рен? Не могу поверить, что ты забыла. Ах, да, помнишь, как ты сражалась с ним за право унаследовать Энрайха? За Энрайха. А, тот, кого я победила одним ударом. И ты называешь это сражением? Сестра, какая же ты бессердечная. Значит, Казума был лучше тебя. Юки Синдзи, твоя некомпетентность порочит имя Каннаги. С этого дня будь скромнее и не пренебрегай тренировками. Сэр, приношу свои извинения. Выше голову. Ты не обязан быть таким почтительным. Отец! Отец! Дядя Генма, я не знала, что вы здесь. Ты слишком шумишь, Аяно. Маг ветра? Казума?
Хотя и раньше ходили слухи, похоже, что это действительно так. Значит, мой двоюродный брат Каннаги Казума, покинувший клан 4 года назад, сменил имя на Ягами Казума. Не могу поверить, чтобы представитель главной ветви семьи Каннаги стал магом ветра. Это возмутительно. Как ни крути, жаль мальчика. Если бы он родился не в семье Каннаги, ему бы нечего было стыдиться. Однако он был бездарен в контроле над огнем. Каннаги — клан магов огня, получающих поддержку от духов огня. В нем нет места слабым. Генма. Казума больше не имеет отношения к Каннаги. Только Рен, мой сын. Отец. Пусть прошлые обиды так и останутся обидами. Теперь Казума — отличный маг ветра. Брат вернется в клан Каннаги? Мерзкий ветер. Прости меня! Казума! Казума, это же ты, да? Прости, я сожалею о том, что было в прошлом. Пожалуйста, прости меня! Какое позорище для наследника главной ветви семьи Каннаги! Мы не нуждаемся в слабаках. Уйди с глаз моих долой! А я думал, что все осталось позади. Что это было, Хёй? Судя по трупам, нет никаких сомнений, что это работа мага ветра. Он намного сильнее нас, клана Фууга. Похоже на то. Юки Синдзи, Оогами Масато, Оогами Такеси. Даже для побочной семьи быть так легко убитыми... Какой позор для магов Каннаги. Быть побежденными каким-то магом ветра. Но я прервал тебя. Продолжай, Хёй. Не все. Клан Фуга служил Каннаги много поколений. Осмелится бросить вызов Каннаги. Это Казума. Нет никаких сомнений, что это был Казума. Да, убийца маг ветра, ненавидящий Каннаги. В таком случае это он, и никто другой. Может, это месть за изгнание из клана? Это чрезмерная обида. В семье Каннаги сила означает все. Он сам виноват в своей слабости. Это не важно! Казума, я отомщу тебе за моего брата Синдзи. Все говорят, что это сделал Казума. Что Казума, обретя силу ветра, начал мстить Каннаги. Если это действительно был Казума, я заставлю его расплатиться за это жизнью, но... Мы убьем его, отец. Аяно, почему ты настаиваешь на решении любого вопроса силой? Помни о своей роли и воздерживайся от необдуманных слов и действий. Но чем быстрее, тем лучше. Ты не должна ничего делать.
Пока что нет никаких доказательств. Ожидай будущих распоряжений. Поняла. Какая своенравная дочь. Кто-то следует за мной. Но не тот, кого я заметил утром в отеле. Уровень и интенсивность энергии отличаются. Кто же это? Местонахождение Казумы? Да. Как и ожидалось от Фууга. Расследование ваша сильная сторона. Я был бы рад встретиться с ним ночью и поговорить. Это если он откликнется на наше приглашение. Если же нет, мы притащим его сюда силой. Очень хорошо. Оставляю на тебя выбор того, кто это сделает. В таком случае я поручу это Юки Синго и Оагами Такия. Синго, Такия, только не говорите отцу. Я рассчитываю на вас. Ага, если глава клана узнает, нам надают по шее. Все будет в порядке. Вы двое лучшие маги из побочной семьи. Вам двоим отец доверяет больше, чем мне. Я уверена, что ничего не узнает. Во всяком случае, для нас это блестящая возможность увидеть Аяно в действии. Неужели? Весьма возможно. Верно, Синго? К сожалению, Аяно, тебе нечего будет делать. Я лично убью этого ублюдка Казуму. Убивать его бессмысленно. По крайней мере, убедись, что он потом сможет говорить. Тогда я спалю ему руки и ноги. Чем легче он будет, тем проще его будет транспортировать. Ну, как знаешь. Аяно, по данным нашей разведгруппы, он впереди нас. Окей. Что это? Аяно? Аяно! Это он. Казума! Ублюдок, как ты посмел поступить так с моим младшим братом, Синдзи? Давно не виделись, Казума. Маги побочной семьи? Ты ведь знаешь, почему мы здесь, так ведь? Без понятия. Прошлой ночью 3 мага из клана Канаги были убиты. Правда? Как так? Убийца, маг ветра. Ветер? Как наивно. Появись, Энрайха. Это был не я. Разговор окончен. В таком случае подтверди это в присутствии главы клана. Я больше не член Каннаги. Если ему что-то от меня надо, пусть сам придет ко мне. Как я и думал, клан Фуга висел у меня на хвосте. Это последнее предупреждение. Делай то, что мы говорим. Казума, отвалите. Умри! Что? Что происходит? Это называется импровизировать. Хоть маги Каннаги и могут защититься от огня, они не могут защитить себя от взрывной волны. Нападение сзади. Не может быть. Ветер. Что за чертовщина? Духи ветра! Вы в своем уме? Это же нарушение контракта! Что такое? Энрайха? Аяно?
Это ты, Аяно? Казума. Казума! Погоди-ка, это недоразумение. Это был не я. Я не прощу тебя. Послушай. Прошло 4 года, а ты выросла. Не недооценивай меня, ты неудачник. Как ты думаешь, кто я? Я знаю, кто ты. Наследница Энрайха и будущая глава Каннаги. Как я уже говорил, это не я. И ты предлагаешь мне поверить тебе в такой ситуации? Тебе выбирать, верить мне или нет. Тогда кто виноват в этом? Другой маг ветра, не я. Остальное разузнай сама. В любом случае, Каннаги ожидает мрачное будущее с предводителем вроде тебя. Это не твое дело. Я не хочу, чтобы именно ты меня критиковал. Кроме того, ты как Каннаги не испытываешь стыда за то, что стал магом ветра. Не особо. Извини, что так быстро прощаюсь, но я поиграюсь с тобой в другой раз, Аяно. Эй, подожди! Непростительно. Я никогда не прощу тебя за это. Казума! Все это означает полномасштабную войну с кланом Каннаги, что, конечно, само по себе интересно. Однако неприятно быть игрушкой кого-то, кто остается в тени. И что же мне делать? Что? Что происходит? Это все вина Казумы. Так почему же я наказана? Дядя Генма, покажите своему непутевому сыну всю силу семьи Каннаги. Не может быть. Он готов зайти так далеко, чтобы отомстить Каннаги? В следующей серии Казана Стигма. Лицом к лицу с прошлым. Не недооценивай наследницу Энрайха.